наши почетные гости и наши друзья из Папуа-Новой Гвинеи, из Папуа, из Индонезии, из Таджикистана, из России, из других регионов. Не поверите, у нас сегодня более 8 стран зарегистрировалось на данную конференцию. Многие говорят по-русски, но все-таки конференцию мы будем вести на двух языках. Я хотел поблагодарить наших партнеров из Папуа Индонезии, из университета, благодаря которым мы смогли осуществить эту идею и провести конференцию. Безусловно, это общими усилиями сделано мероприятие. Здесь нам помогало и посольство, и Русский дом, и Россотрудничество, и информационная поддержка была для того, чтобы мы пригласили наших ученых, а также делаем мы это благодаря тому, что сегодня собралась большая группа и членов Ассоциации исследователей Южно-Тихоокеанского региона с докладами, которые сегодня будут. Нас сегодня ждут интересные доклады, и я уверен, что эти доклады потом лягут в основу интересных публикаций. Комитет по внешним связям сейчас на связи. On behalf of the Committee for External Relationship of St. Petersburg, I would like to welcome the all participants, colleagues of this international conference. Frankly speaking, we have very close relationship with the embassy of Indonesia. Even let me say, in this year, we had three meetings with His Excellency José Antonio Morata Tavares, the ambassador of Indonesia. And every time when we discuss cooperation between St. Petersburg and Indonesia, we of course keep in mind the biggest province, the most richest province of Indonesia, the former Irian Jaya and the current the province of Indonesia of Papua of Indonesia. Of course, this province is very very famous with its natural resources such as gold, crude oil, and metals and so on. Of course, we know about hardwood from Indonesia. Well-known Merbau is located and this from the province of Papua. So we consider that we have a very good economic potential with Papua New Guinea and of course with the province of Papua. If you don't mind, we'd like to send our message to the governor of the province, His Excellency Lucas Enembe, and to other colleagues in province Papua, that St. Petersburg is our committee is ready to arrange to set up a few video conferences to speak in details about the cooperation, economic cooperation. And not only economic cooperation, in fact, we could speak and we could share our experience and some support in medical, culture, and social relationship. And finally, I would like to thank Mr. Nikolai Nikolaevich Mikluha-Maklai for his extraordinary support of relationship between St. Petersburg and different countries in Southeast Asia, such as Papua New Guinea, Indonesia, and other countries. We do remember the name of his grandfather, the scientist Mikluha-Maklai. And we see now that the life which he sacrificed to the improving relationship between Russia and the Southeast Asia countries, Pacific countries, is still alive in his grandson. Thank you very much, and I wish success to the conference and the hope to know a lot of new interesting things about province Papua. Thank you very much. Я хотел два слова сказать от Людмилы Георгиевны Воробьевой, которая, к сожалению, вынуждена была ехать на следующую встречу. Она пожелала нашей конференции успехов и очень рада тому, что эта конференция смогла объединить ученых, общественных деятелей,
и поднять вопросы, которые вот заявлены в теме, которые мы поднимем сегодня, связанные и с организацией Русского центра науки и культуры и возможностью наименования его именем выдающегося ученого Мику Хамакая, а также интересных докладов как со стороны индонезийской провинции Папуа, так и с российской стороны. Это ее приветственные слова, которые я от ее имени передаю. Я бы хотел выразить еще раз благодарность Самуэлю Табуни, который является действительно соорганизатором этой конференции, вложил очень много для того, чтобы со стороны Папуа было много интересных спикеров и гостей. Сегодняшняя конференция у нас начинается с интересного доклада. Доклад, который сегодня нам представит преподаватель истории Индонезии в университете Сейшел Кост. И тема его выступления – знакомство с папуасами во времена до Мику Хамакая. Это доктор Грег Пол Грейн. Я бы хотел передать вам слово. Николас Маклуа Маклей in Netherlands, New Guinea in the 1870s. Ended the Dutch colonial policy of condoning the practice of slaving. 250 years had passed since the Dutch first appeared in the Spice Islands. And in the colonial territory, Netherlands, New Guinea, 13 times the area of the motherland in Europe and adjacent to the Spice Islands, there were hardly any Dutch inhabitants. According to pre-World War II statistics by the official Dutch historian, Klein, the Dutch colonial administration in Netherlands, New Guinea controlled only 5% of the territory. The slaving that occurred in Netherlands, New Guinea was colonial policy conducted by proxy. The Dutch colonial administration in Netherlands, East Indies had supplied the sultans of Ternate to Dore with cannon because a century before Maclure Maclay was there, Papuan pirates were disrupting Dutch trade. They were attacking regional vessels that were transporting the precious spice. Slaving was conducted not only by the sultans, but also by some Papuans against less fortunate Papuan tribes. The business of slaving was centered on Bali, which was the remnant Hindu kingdom of Majapahit. This practice later led to some to believe that Majapahit was in control of Papua, a misperception that had political consequences in the 1960s, which we won't deal with here. In a nutshell, some of the Papuans who were taken as slaves and sold in Bali were very fit specimens of humanity, a fact that was noted by persons such as Sir Stamford Raffles, the British administrator who took control of the Netherlands East Indies during Napoleonic times. In 1813, Raffles published his History of Java. Raffles chose a Papuan who stood out physically and mentally and took him to London, not as a slave, but to show people how the inhabitants of the land there, which had already become known as a land rich with gold, even then. Raffles commented that Papuans had the skin color and physique of the Africans and queried whether or not the Papuans were indigenous to the region or had originated from Africa. He did not offer any opinion, but said he'd leave this question to experts to solve in the future. This New Guinea territory long remained untouched by Western navigators. There were signs notifying passing vessels that they had permission from the Netherlands East Indies government to collect fresh water and coconuts, but there were no Dutch anywhere. After the Napoleonic period, the British gave back the Indies to the Netherlands to maintain the alliance in Europe. The Dutch made an unsuccessful attempt to settle, but West New Guinea remained Dutch in name only throughout most of the 19th century. USA moved into the Philippines in the 1890s, and this really prompted them to do something. They strengthened the Dutch claim for their part of the island of Netherlands, New Guinea, with half a dozen military encampments around the coast added around the end of the 19th or beginning of the 20th century.
On maps, it was Dutch colonial possession, but not in reality. Right up to the Second World War, as I just said, Dutch colonial control was 5%, but this basically is saying 95% of the territory was Papua. After World War II, the Dutch retained New Guinea for a little bit of history when sovereignty of the archipelago was transferred to Indonesia in 1949. And the Dutch spent millions of dollars in those following decade to make the territory Dutch. But ironically, the more they did this, the louder was the Indonesian claim. I'd like to look at briefly at some initial attempts by Spain and Portugal, and very briefly Britain and France, as this provides the historical backdrop to the situation facing McClure Maclay when he arrived. So in the 1500s, European colonialism destined for Southeast Asia started with Portugal and Spain. They were rivals. The Pope, as we know, separated them and drew a line around the world, and Portugal headed east and the Spanish headed west. So the Portuguese, when they arrived in the archipelago, had a rhyming ditty, basically defining the extent, the geographical extent of the Indonesian archipelago. They defined it by saying, from the Nicobars to the Papuas, which Nicobars were islands just above Sumatra, and the Papuan island, or the island of the Papuan people, was just the great landmass just beyond the end of the archipelago. So Spanish and Portuguese ships made their way to the other side of the globe. They reached the division line created by the Pope, and then they started their rivalry all over again. It was amazing that the spice was right at the tip, the western tip of New Guinea. A twist of fate or a twirl of the papal pen, New Guinea came to be considered at the ends of the earth because it was exactly the opposite part of the globe from where Spain and Portugal had started. These Europeans at that time often regarded themselves as the hub of existence, the messengers of God even. Perhaps this gave them an air of invincibility. Well, it certainly seemed that way when the Portuguese took Malacca in 1511, 800 Portuguese were pitted against 20,000 Malays. Armour and tactics helped, but there's no denying the Portuguese had an element of pure madness about them that seemed to combine spiritual conquest with temporal power. In 1512, this is interesting because after they took Malacca, they headed off further east looking for spice, and two Portuguese ships in the Java Sea came across Papuan war canoes. Portuguese sighted these war canoes. They were traveling faster than the caravels that the Portuguese ships had come in. And they were longer than the caravels in length, actually longer. And they definitely looked fierce. So the Portuguese steered well clear of the Papuans in the Java Sea, I stress. When finally the source of the famous spice was found in the islands of Ternate Tidore and other islands near there, controlled by the sultans, Islam was actually a fairly relative recent addition. The Portuguese had been forcing the retreat of Islam all the way from Iberian Peninsula in Europe. The sultans sought the assistance from the Papuans, as the Portuguese were an enemy common to both. So for 10 years, Papuans prevented the Portuguese from actually gaining control of the Spice Islands. They were eventually outdone by superior firepower. Portuguese had come from the west. Spanish approached from the east across the Pacific. Yeah? So with missionary zeal, the Spanish were looking for gold, spice, and souls. Nutmeg, I should say, grew in New Guinea as well as the Spice Islands because it's been traced because of the certain type of nutmeg grew in New Guinea, and it's actually been traced to export into the Roman times. As well as nutmeg, they exported birds of paradise, feathers, gold from the highlands. Gold was transported down from the mountains to the coast by highland Papuans, exchanged for cowrie shells with the coastal Papuans, who in turn exchanged with Chinese traders. And that trade had been going on for centuries, long before Europeans arrived. Portugal decided to colonize the western half of New Guinea
roughly up to where the Sepik River is in Papua New Guinea today. It's interesting to note also that separating New Guinea Island from the archipelago was a deep marine trench about 4,000 metres in depth, which we know about today, but it's really a demarcation point. The Spice Islands are actually volcanic outcrops thrust up between two tectonic plates, and from their geographical isolation came the origin of their profitable and unique product. So Portugal eventually handed over their West New Guinea colony to the Spanish. And then coming across the Pacific, Spanish commander Legazpi, he left Acapulco and with the intention of actually colonizing New Guinea, but 3 days after departure, opened up new orders and went to the Philippines instead. That was 1565. Previous Spanish encounters with the Papuan people had ended in disaster because of the way they treated the Papuans. But a notable exception to this was the first European, Miguel Nobre, who lived with the Papuan people for more than a year. Most of the crew of his ship had died of thirst. They arrived on the coast and were taken in by Papuans, 1537 this was. And later the Papuans, after looking after him, returned him to the Portuguese commander in Tidore, who reported that the Papuans had looked after him as one of their own family. Maybe he didn't have five-star accommodation, but it was definitely friendly for him. This incident, of course, raises the issue of how sailors treated the indigenous inhabitants as much as how Papuans treated them, treated the strangers. A general rule quickly emerges when one examines incidents like Miguel Nobre, and we can say it comes from what he told the Portuguese commander. If his fellow sailors, as he later informed the Portuguese governor of Tidore, had not tried, and I quote, to take by violence what the Papuans were willing to give freely, their lives too might have been spared. The bulk of the Papuan population then and now live in the highlands, and up until the end of Dutch colonial period in the early 60s, very little was known about these people in the highlands. The maritime Papuan inhabitants of the northern coastline of New Guinea had long been seafarers in this region. We've heard about the Bugis, but we've not really heard much about Papuan pirates. It was the Papuans who were the main problem, as I said before, for the Dutch colonial economy. To control them, the Dutch, after the Portuguese and Spanish, that is, equipped the sultans with cannon. This was done also to compensate the sultans for enforcing on them the Dutch colonial monopoly of the clove trade. The sultans were restricted in what they could grow because of the Dutch monopoly on the product, on the spice. The Dutch had what they called Hongi voyages going around checking on the sultans, and it was really quite violent how they kept the sultans under control. When McClure Maclay stopped the practice of slaving, it deprived not only the sultans of a form of income, but also some of the Papuan pirates who'd been preying on coastal people as a source of slaves. Ternate Tidore paid for those who were captured and then often sent on slaves to Bali, as I said before, which was the former remnant of Majapahit. Another problem facing the Dutch, of course, was the presence of the British. They'd constructed a fort in 1793 around Manukwari, Fort Coronation, but the Papuans really chased them away, and actually some of the garrison were captured by Papuan raiding parties and sold as slaves. Slaving was not prohibited in Britain until 1807, and the Compensation Bill for slave owners not passed until 1833. The Netherlands followed suit in 1863 up to 69. Even as late as 1879, many slaves were released with care of McClure Maclay, 3,078 from Tidore, 1,300 in Ternate. In Maluku, which is over there to the west of Papua, the last slaves, 143 of them, were not emancipated until 1918. These statistics came from a remarkable book by Dr. Kama,
respected Dutch historian, whom I had the opportunity to meet in the 1980s and interview him. He brought to my attention Sanskrit records from Vietnam, China, translated by one of the most prominent 20th century French historians of Southeast Asia, Georges Sedès. He revealed that Papuan pirates, probably in large war canoes, similar to the ones the Portuguese saw in the Java Sea, were attacking the coast of China, which today is Vietnam, in the 8th century, These pirates were described as Melanesian, that is, black-skinned persons. And there was an example he gave of Nha Trang, which is on the coastline northeast of Saigon in the year 774. This predates by two centuries the earliest evidence of Chinese presence in New Guinea from pottery found there. Vietnamese bronze artifacts have been found in Papuan burial sites in Santani, and there are also petroglyphs carved in stone overlooking Lake Santani, dated 3,500 years before present. So it's really some remarkable work to be done, which up to this time, very little has been investigated, checked on. Regarding the Sanskrit translation, Melanesian pirates would have headed north. I was looking at the actual path they took. They would have gone north from the most northerly land point of New Guinea, around Borneo, Kalimantan, and straight across the South China Sea, through the Spratly Islands, through the islands the Chinese People's Republic of China have claimed recently in the last 10 years or so. And coming back, where they landed, the landfall there has a name which translates as, "This is where we celebrate the loss of warriors who died en route," which would tend, I think, possibly to confirm the story of these early adventures 1,000 years ago. Early navigators, partly familiar with New Guinea, whether Portuguese, Spanish, English, French, or Dutch, all reported that gold had been coming from New Guinea for many centuries. This lure added another dimension to the conquest of the territory, which the indigenous inhabitants steadfastly defended. It also becomes apparent that the often cited reason for the territory acquiring the name New Guinea, originally based on, they said, on the physical appearance of the Papuans being similar to the African inhabitants of Guinea, is clearly incorrect. Guinea in Africa was known for its gold, and so was the land of the Papuans. And herein lies, I think, the main similarity. In the southern region of Netherlands, New Guinea, slaving persisted until 1879, when McClure Maclay petitioned the colonial authorities. He'd previously received a gift from the Sultan of Tidore, a 12-year-old Papuan boy, slave boy. Maclay recorded that the youth learnt quickly to speak Russian and through his linguistic skill helped indirectly to bring slaving in the territory to an end. With the boy translating, Maclay actually arrested the ringleader of a pirate group involved in slavery. It's amazing that opposite the island of Seram, which is very close to New Guinea, slaving had forced coastal people to adopt a nomadic existence to avoid capture. Together, on the 2nd of March, 1874, Maclay and the young Papuan approached the site of the first Dutch fort in 1828, Fort de Bus in Triton Bay. And it was reported it was a graveyard of many hundreds of graves. And I just finish now, I think if my time is up. When McClure Maclay, what he really uncovered in East and West New Guinea was a Papuan culture deeply embedded and remarkable variety of languages as well. His respect for the Papuan people was an innate response to a culture with integrity and tradition retained over the centuries despite colonial incursions, and even now it's finding its way in the new millennium. Thank you. Для нас сегодня большая честь. Сегодня у нас выступает София Евгеньевна Полес. В России много специалистов, которые занимались океанией. Но в настоящее время, я откровенно хочу вам сказать, человек, который разбирается превосходнейшим образом и как эксперт в этом регионе, сегодня нам расскажет о том, как же западная Папуа видит глазами современных россиян. Ее тема
именно Западная Папуа глазами современных россиян. Это кандидат исторических наук, научный сотрудник Центра изучения Юго-Восточной Азии, Австралии и Океании, Института Востоковедения Российской Академии Наук и ученый-секретарь Ассоциации исследователей Южно-Тихоокеанского региона. Thank you, everyone, once again. I'm sorry for my Russian accent, but I would like to speak some English, if you don't mind, please. Russians and West Papua. A very, very long distance for about 11,000 kilometers. And if we try to travel from Moscow to West Papua, we will spend 1 day and 6 hours to travel from Moscow to West Papua. And when I ask anyone, even well-educated people, do you know about West Papua? They usually answer, sorry, no. Then, of course, it's better to ask Google in English, what is West Papua? And when we open this search engine and enter the search words, so we get these pictures immediately. We see conflicts, we see strikes, we see Free West Papua movement, and we see very angry people, strange people, and of course, tourists from Russia won't like to go there. Then let's see Google in Russian. When we put the words Западная Папуа, Western Papua, we see it's not a strike, it's just a flag, and very happy children, and very happy children again, people who play music, people who, oh no, it's sorry, from Papua New Guinea, it's the Dani tribe, very popular tribe. But anyway, it's attractive for the Russian tourists. And we see people who like make photos with tourists. So the first words we enter into the Russian Google, we see pictures that attract Russian tourists. And we have a specific Russian searching tool, browser Yandex, and we put the words in Russian, West Papua, and again we see one flag, another flag, and very, very happy people. They smile, they walk, they again smile and smile, and play music. So very, very interesting place. Then I would like to find out what's the largest city that I will get into when I visit this place. I will see Jayapura, and in the English Google, I will see the city. It's a modern city, very well developed, I think, with a modern trading center and lots of people, and it's very comfortable, and I see just a good place. So, and if we put this in Russian through Google, we will see no big cities at all. We will see again tribal people, fantastic landscapes, that we don't have such landscapes in Russia. We have only snow. And here we see some maps, but when we try to search Jayapura in Russian, as you can see, there is no such city in the Russian in the Russian mind. So I think it's very strange. Then I put the same word, Jayapura, into the Russian Yandex. And again, I see only tribal people who smile, play music, and like to make photos. So tourists will be attracted, but they get no real information about the city at all. So if I am in Russia, and if I search the information about the West Papua largest cities, I need to search only in English to get this information. But if I search the same word in Russian, I will get only this. Then I searched some YouTube. Again, West Papua, and I saw only these
three movies, three documentaries, but this one got 4.2 million views. It lasts only for 30 minutes, but it's extremely interesting. It was done by this guy. It's a popular travel blogger in Russia. He got to this place and he said that he couldn't believe that all that he had seen was real. He said it was like another planet. So many, many people now know a lot about the customs, the traditions, and about the people of this wonderful, extremely wonderful place. And of course, when Russian tourists decided to go there, they will find this movie first, and they will be attracted by some unbelievable information about how people live there. But again, no information about the modern style, the modern life, the modern cities, unfortunately, I think so. And actually, I found a very nice information, very sincere and intimate, I think, information about how two or three Russian men, amateur bicycle racers, visited West Papua in 2013, just to enjoy the place, just to see it, because you see it was about 10 years ago when there was not such much information about West Papua at all. And they wanted to see how people live there. And they traveled there by bicycle. They got all red because it was very hot. And from snow to heat, it's extremely difficult. And they found the local people extremely good-natured, hospitable, and friendly in comparison with the Russian locals, actually. Russians rarely smile at all, you know, that's a stereotype. And here you see the racer sitting with the local women. The faces are not friendly, actually, because it was a misunderstanding. These women sell gold, and they thought that those guys came there to buy some gold, but there was a great, great barrier of language. They didn't understand each other. These women didn't speak English, and these men didn't speak English too. So when they found out that it's gold, they were just shocked, because in Russia, we sell gold only in shops. And this man, he never saw how to make gold from just a river. You come up to the river and get gold from there. It's extremely shocking information, really. And in this photo, we see that they didn't take any gold. They took just water because they wanted to drink all along the road they were racing along. So they took the water that was much precious than gold, or these guys just didn't know how to get the gold through the international customs. It's really impossible. Otherwise, I think they would have bought it. And another shocking encounter was with the wild pig. In Russia, we have wild dogs sometimes, not often, but here there was a pig. A pig who walk in the freeway. So this guy, he pets this pig because he behaves like he saw just a dog. And when we see dogs, sometimes we pet the dogs, and he just petted the pig. And of course, if we speak seriously about this land, I wrote a book in 2020. In that book, I mentioned the problem of West Papua, of course, and I showed the information about how, what measures the delegates to the UN Congress in New York in 2017, what measures they took to attract the world's attention to the problem of West Papua. Of the local citizens. And
thank you for your attention. I'm sorry if I took too long, and I'm sorry if you didn't understand my accent in some way. I wanted just to show you how Russians see Papua New Guinea and West Papua, and actually Indonesia in a whole, because to travel there is far. The places are very remote, and people actually have no idea about even the cities. As I told you, in Russian search engine, we see no cities at all and no modern life. But as I told you, when people from Russia get there, they try to see the life of common people, local people, and they get the most impressions from that lifestyle. Again, thank you for your attention. Здравствуйте, очень рада участвовать в этой конференции. Indonesia and Russia have good relations in various fields, including science and socioculture. Relations between Indonesia and Russia had been forged before Indonesian independence on August 17, 1945, and even before October Revolution in Russia in 1917. At the end of the 19th century and the beginning of the 20th century, not a few figures and scientists from Russia visited Indonesia, one of them for research. One of the Russian figures who has visited and lived in Indonesia, especially in Papua New Guinea Island, is Russian anthropologist Mikluho Maclay, currently forming the Mikluho Maclay Foundation. Diplomatic relations between Indonesia and Russia have been established since 1950. Russia is one of the Indonesian friends who also supports and fight for Indonesian independence, including the liberation of West Irian or West Papua currently from Dutch colonialism. Relations between Indonesia and Russia are developing dynamically and are currently moving to a higher level in form of strategic partnerships. Russia has high science and technology, which is great opportunity for cooperation for Indonesia and particularly Papua province. Cooperation is established in the field of education, among others. Currently, not a few Indonesian students, including from Papua, are studying in Russia. It is hoped that these students can return to the country after completing their studies to help build Papua and Indonesia with the knowledge and gain during their studies in Russia. Cooperation is also established between universities of the two countries in the future. It is hoped that cooperation between the International University of Papua, which is we have just started this year, and universities in Russia will be established, as well as a number of other universities in Indonesia that have collaborated with the universities in Russia. Indonesia and Russia are multi-ethnic, multicultural, and multi-religious countries. Russia has highly cultural values that are always upheld and maintained by the Russian people. Russian love oriental culture and traditions, including Indonesia, and West Papua and Papuans, and New Guinea as a whole. And I'm sure Russian also like Papuan culture and tradition. Papua also has various cultures and traditions, as well as various tourism destinations such as Raja Ampat. And there are so many places that you can visit in the future. Papua has abundant natural resources that offer the opportunity for joint projects between Papua and Russia. There are Papuan students studying in Russia who, when they return to Papua, would be able to utilize their training to strengthen the ties. Their natural resources have commercial responsibilities, but by investing technology and manpower, in the context of research in Papua, a joint project can be developed with a focus on commercial outcomes.
two areas come to my mind is in food technology. One deals with the red fruit and yellow fruit, unique to Papua. This fruit boosts the human immune system naturally to remarkable levels. More research is needed, but commercial potential is there. A second area is seaweed. New science has revealed certain seaweed could change the dietary pattern of the cattle industry around the world, reducing methane output by the using red seaweed, which is available in parts of Papua. Papuan students currently studying in Moscow and other parts of the state in Russia could be employed in joint businesses in Papua, benefiting both Papua, Russia, and Indonesia. Thank you. Спасибо. Большое спасибо. И мы сейчас действительно имеем хорошие возможности для российских студентов и вообще для студентов в России. И вообще, конечно же, настоящее ознакомление и дружба начинается, когда мы знаем культуры и традиции друг друга. Мы в России не устаем поражаться уникальности региона, уникальности ваших традиций. И ни одно поколение россиян изучает это. И очень приятно то, что сейчас есть возможность действительно и начать учиться и обучаться в России. И я хочу представить сейчас доктора исторических наук, профессора кафедры востоковедения Уральского федерального университета. Тема исключительно интересна. Начало формирования представлений об Индонезии в России – эпохи Средневековья и раннего Нового Света. И Алексей Валерьевич Антошин, доктор исторических наук, профессор кафедры востоковедения, сейчас нам представит эту тему, этот великолепный доклад. Как всегда, для меня большая честь участвовать в проектах фонда имени Миклуха Маклая. Они всегда очень интересные. Да? Поскольку я историк, то во многом продолжу тематику, которую начал доктор Грег Полгрейн. Я постараюсь кратко рассказать о том, что могли знать об Индонезии в России в эпоху до начала знаменитых русских путешествий в Тихом океане, экспедиции Крузенштерна-Лисянского и Беллинсгаузена-Лазарева, о которых всегда очень хорошо рассказывает София Евгеньевна Полет, которая перед нами сегодня уже выступила. Россия и Индонезия – это две страны, которые, казалось бы, очень далеки друг от друга. При этом следует бесспорно учитывать и то обстоятельство, что до 17 века Россия – это Московское царство, которое занимало территорию европейской части нынешней Российской Федерации. То есть это была страна, которая очень-очень далеко находилась от Индонезии. И тем не менее, уже в эти столь далекие времена началось формирование представлений русского образованного общества об Индонезии. Стал зарождаться образ этой далекой страны. Как полагают историки, уже знаменитая повесть временных лет, знаменитая летопись Нестора, о которой в России знают все, изучают ее в школе, памятник, который датируется XII веком, упоминает Индонезию. Именно Индонезия, как считается, скрывается в этом памятнике древнерусской литературы под романтическим названием «Островница». Тот факт, что за Китаем и Индией, в бескрайнем океане, находится страна, которая состояла из множества островов, был известен русским людям уже в те далекие времена. Как полагал, например, знаменитый российский историк, академик Борис Рыбаков. На территории Индонезии в это время господствовали державы Сривиджая на Суматре и Матарам на острове Ява. Следующее свидетельство об Индонезии появляется в русском сочинении уже в 15 веке. Это знаменитое в России, очень хорошо известное всем в России, «Хождение за три моря» Афанасия Никитина, русского купца, который, как традиционно считается, первым из россиян посетил Индию. Человек это был загадочный,
Так до конца и не ясно, с какими целями он отправился столь далеко от родных краев. Есть даже версия, что Афанасий Никитин был одним из первых русских разведчиков. Столь же загадочен и фрагмент его работы, посвященный некой стране Шабат. «Шабатская пристань очень большая», – пишет он. «В Шабате выращивается шелк, сандал, жемчуг, и все дешево. Существуют разные версии того, какая страна скрывается под этим названием. Наряду с такими версиями, как Бенгалия, Мьянма, распространена и точка зрения, что Шабат – это средневековая Индонезия. И, кстати, именно эта версия представлена на официальном сайте посольства Индонезии в Москве, в Российской Федерации. В этот период шла исламизация территории Нусантары. Во многом формировались основы современной религиозной ситуации в Индонезии. Однако период, когда россияне получили уже какие-то вполне определенные сведения об Индонезии, связан с более поздним временем, концом 17 века. Как известно, в 1602 году была создана Нидерландская Ост-Индская компания, представители которой в 1619 году основали Батавию как административный центр данной территории. Постепенно голландцы укрепляют свой контроль над островами. Между тем, как отмечает голландский историк Наарден, из всех европейцев голландцы поддерживали наилучшие коммерческие отношения с Московией. В России 17 века жило много голландцев, которые занимались бизнесом, знакомили русское общество с европейскими технологиями в военном деле и других сферах. Одним из директоров Нидерландской Ост-Индской компании, человеком, который обладал большой властью над территорией Индонезии, был Николас Витсен. В 1664 году он совершил путешествие в Московию, где много общался с русскими людьми. В этот период Нидерландская Ост-Индская компания стремилась пробиться из Индонезии на рынки Китая и Японии. И Витсен надеялся получить какую-то информацию об этих далеких странах у русских. Главное, на что рассчитывали все европейцы, узнать у русских более короткий путь в Азию. Возможность безопасного прохождения купеческих караванов по старым торговым путям внутренней Евразии имела огромное значение для мировой экономики, а следовательно и для голландской Ост-Индской компании, отмечают голландские историки. Однако та информация, которую получил в России один из людей, управлявших голландской Индонезией, его не обрадовала. Северным морским путем попасть в Азию оказалось невозможно. «Корабли могут застрять во льдах или погибнуть», – подчеркнул Николас Витсен. «В связи с опасностью я не только не советую идти северным путем, но настойчиво предупреждаю о риске потерять корабли и самую жизнь». В данном случае Витсен подтвердил информацию, которая высказывалась и в переписке бывшего генерал-губернатора Нидерландской Индии Антона ван Димена. Нам он хорошо известен. Как известно, именем ван Димена первоначально была названа будущая Тасмания, ван Дименова земля. Письма ван Димена были известны Витсену. Николас Витсен в итоге стал большим другом России и русских людей. Именно он, как бургомистр Амстердама, принимал Петра I. Известно также, что во время знаменитой поездки Петра I в Россию Петр общался с голландскими моряками, которые ходили на своих кораблях в Индонезию. Николас Витсен вошел в историю как автор знаменитого географического сочинения «Северная и Восточная Тартария». В своем сочинении он активно использовал информацию, которую получил именно в Батавии. Он подружился с русским императором. Известно, что во время второй европейской поездки в 1717 году русский император Петр Великий даже специально навестил Витсена, который находился уже на смертном одре. Так Витсен и голландские моряки впервые рассказали
русской элите, о далекой загадочной стране Индонезии. Конечно, о Папуа в этих рассказах, скорее всего, практически ничего не говорилось. В те времена это была далекая периферия, куда голландцы редко заглядывали. Лишь в конце 19-го, начале 20-го веков на Новой Гвинее были созданы голландские военные посты и начались экспедиции вглубь острова. В первой половине 20 века здесь находился знаменитый лагерь Бовенгигул, который, конечно, хорошо известен на Папуа. Да? В этот лагерь голландцы ссылали участников национального освободительного движения. В 1940-е годы во внутренних районах начнутся восстания местного населения, которые станут предвестником потрясений, характерных уже для независимой Индонезии, с которой будут сотрудничать и Советский Союз, и современная Россия. Спасибо за внимание. Большое спасибо, интереснейший доклад, и я думаю, что очень много нового и для наших коллег из Папуа. Хотел бы представить следующего нашего докладчика, магистр гуманитарных наук и ректор Международного университета Папуа. Тема его выступления «Как подготовить местную молодежь к получению образования в различных вузах России». Интереснейшая тема, и ее ведет доктор Изак Морин. Пожалуйста, вам слово. Good morning, Russia. Good afternoon, Indonesia. Доброе утро, Россия. Доброе утро, Индонезия, Папуа. В этой презентации я, Айсак и Коринос, два автора, которые будут представлять данную презентацию. Итак, как вы понимаете, наша презентация касается напрямую образования. И София Пали сказала, что не так много русских знают о западном Папуа. И если вы посмотрите на картинки на английский Google или YouTube и на русскоязычной версии, то вы увидите, что там достаточно различные изображения и видео. Поэтому, как вы понимаете, Россия и Индонезия и Западная Папуа, нам нужно углублять это понимание и осознанность. Итак, на экране, как вы видите, наша миссия, наше заявление. Мы считаем, что только лишь образование может снабдить молодых папуасов знаниями эмоциональными, духовными и социальными навыками, жизненными навыками, которые можно будет транслировать на благо развития, на благосостояние всех жителей Папуа, усиливать мощь нашей земли. И я считаю, что русское образование будет играть главную роль, очень важную роль в том, чтобы привести всех нас к более лучшему, более светлому будущему. И я считаю, что Индонезия и Россия, в частности, Западная Папуа, это ключ к тому, чтобы реализовать наши мечты в области образования и превратить их в реальность. София Пали упомянула тот факт, что Россия и Папуа находятся очень далеко друг от друга. Чтобы добраться, нужно как минимум 30 часов. Но мы очень тесно взаимосвязаны, несмотря на это расстояние. И как вы сказали, мы очень близки, потому что технологии современные позволяют нам оставаться ближе друг к другу. Они соединяют нас, несмотря на то, что физически мы находимся в разных местах. Вы на севере, мы на юге, но мы связаны. И вы сказали, что культура очень разная, но тем не менее мы связаны через образование и через коллаборацию. Поэтому наша конференция сегодня — это первая историческая и научная конференция. Это некий водораздельный рубеж, который нам поможет узнать больше друг о друге в таких областях, как образование, исследование, сотрудничество — это очень важные аспекты, которые Россия и Папуа должны сохранять для будущего наших поколений. И я, как представитель университета Папуа, мы работаем неустанно, не покладая рук для того, чтобы эта конференция состоялась. Я хочу сейчас вам рассказать о Западном Папуа. Это не имя, которое используется в политическом смысле, но в Папуа мы называем ее Тана Папуа, что значит «Земля Папуа». И она разделена на две провинции.
провинция Папуа на востоке и западная Папуа на западе, соответственно. Видите, что население провинции Папуа 4 миллиона 300 тысяч человек, и в ней 28 округов или 28 регенств и один городской муниципалитет. И в западном Папуа вы видите население 1 134 тысячи 7 человек, и она разделена на 12 округов или регенств и один муниципалитет. В провинции Папуа мы говорим на трех языках. Папуа-малей — это один из языков. Мы говорим на индонезийском языке как национальном. И также у каждой локации есть свой местный язык. У нас есть 275 различных этнических лингвистических групп в Папуа, которые все говорят на своем родном языке. Поэтому я говорю на папуа-малей, я говорю на индонезийском, и я говорю на биер, и говорю еще на английском. Поэтому я говорю уже на четырех языках. Поэтому большинство папуасов говорит более чем на двух языках. В том, что касается образования, я хочу предоставить некую статистику, касающуюся стипендий провинции Папуа. Не западная Папуа, но провинции Папуа. С 2009 по 2021 год правительство этой провинции выдало более 1000 стипендий и отправило более 600 студентов на обучение за границей. 457 продолжают обучение в Индонезии. Вы видите, что страны, в которые обычно отправляются наши студенты, это Штаты, Канада, Австралия, Новая Зеландия, но всего лишь 55 студентов учатся в России. Вы видите, что это очень маленькое число, и для нас это значит, что мы имеем очень большой шанс. У нас есть связи с российским правительством, с российскими университетами, с фондом Миклуха Маклая, поэтому для нас это замечательный шанс для того, чтобы начать эту кооперацию. И несмотря на то, что мы движемся маленькими шажками, но тем не менее нам нужно это делать, это шанс, за который мы должны ухватиться. Нам необходимо познакомить Россию и познакомить наших папуанских студентов ближе с российскими вузами. Я хочу сейчас попросить моего коллегу продолжить. Спасибо, доктор Изак. Я продолжу нашу презентацию. Итак, каким же образом помочь молодым жителям Папуа получить образование в России? У нас есть несколько программ, которые уже сейчас реализуются, начиная с 2019 года. Мы отправляем студентов в Россию, 55 студентов, как мой коллега упомянул, мы уже отправили, и мы отправляем их в центральные учебные заведения. Но до этого, до того, как отправить их в Россию, мы предоставляем лингвистическую подготовку нашим студентам, научную подготовку. Мы учим их русскому языку благодаря посольству в Джакарте. Я хочу кратко описать, каким образом мы можем усилить нашу кооперацию между российскими и индонезийскими студентными учебными заведениями. Итак, фонд Миклуха Маклая является очень важным звеном в этой цепочке, институт, который сейчас реализуется MAGA Education Papua, фондом MAGA Education, основанным в 2017 году. В нем есть два подразделения, которые существуют уже по меньшей мере 5 лет. Первый — это Институт языка Папуа, и второй — это Международный университет Папуа. Институт языка — основное обучение в этом университете дается на английском языке, но начиная с 2019 года, как объяснил мой коллега, мы сейчас реализуем программы с российским правительством. Когда была запущена эта программа, я четко не помню, когда это было, может быть, 3 года назад. До этого времени жители Папуа не отправляли в Россию, поэтому всего лишь 3 года назад
это началось, и мы понимаем, что есть огромный потенциал для того, чтобы усиливать, давать возможность лучшего образования молодым папуасам. И начиная с 2019 года мы собираем молодых жителей Папуа с различных регенств, с различных провинций. 26 студентов были таким образом отобраны мистером Лукасом Эннембе, правительством. И это была первая партия. И вторая партия была отправлена в этом году. Мы отправили этих студентов в Россию. Поэтому в языке Папуа, институте языка, мы предлагаем помочь молодым папуасам получить образование в России. И фонд Мага Эдукаси Папуа помогает находить и создавать партнерство с правительством. У нас есть сотрудничество с двумя провинциями, и на данный момент мы уже осуществляем партнерские взаимоотношения с провинциями. И мы сейчас расширяемся в провинцию Западная Папуа. Таким образом, наш охват уже очень большой. Мы создаем партнерство с ними и различные стипендиальные программы. Мы можем помочь правительству подготавливать студентов перед тем, как отправить их на обучение в Россию. Поэтому с нашей стороны, со стороны фонда, мы можем получать финансовую поддержку от правительства. И в рамках нашего фонда я упомянул, что у нас есть два подразделения. Один из них — это Институт языка Папуа. И здесь мы реализуем два плана. Первый план включает в себя предоставление стипендиальных программ студентам школы, ученикам школы 10, 11, 12 классов. Эти стипендии выдаются правительством России, и многие ученики сначала приходят к нам, прежде чем подать заявку на эти стипендиальные программы. Прежде чем отправить их в Россию, мы помогаем подготовить их в науке, в математике, дать им более солидные базовые знания, и также мы привлекаем русских преподавателей, которые могут преподавать им русский язык, прежде чем отправить этих студентов в российские вузы. Мы уже это реализуем. И второй план заключается в том, чтобы открывать русские и английские классы для тех, кто хочет обучаться в России. Начиная с 2009 года у нас нет русских преподавателей в ПУРА. Наши студенты, как правило, обучаются по Зуму, или же они учатся с преподавателями из Джакарты, или, возможно, из Московского государственного университета. И поэтому мы планируем, что благодаря открытию новых классов, русских и английских классов, мы сможем развивать этот потенциал и привлекать преподавателей русского языка в Джайпуре, чтобы они преподавали русский язык нашим студентам. И третий план заключается в том, что студенты, которые готовы поехать в Россию после окончания школы, мы можем предложить им стипендиальные программы правительственные и отправить их на обучение в русских вузах. И мы очень благодарны в этом отношении губернатору провинции Папуа, мистеру Лукасу Эннембе, за его финансовую поддержку на протяжении последних 2 лет, благодаря которой мы смогли отправить студентов в Россию. И София Пали, и Изак Морин упомянули, что современная Россия рассматривает Папуа как перспективную локацию. И, как уже упомянулось, 55 студентов были отправлены в Россию на учебу. Но мы надеемся, что посол объяснит необходимость этого сотрудничества, и вы объясните, что нам нужно усиливать эти связи. Поэтому второй план, который реализуется в Институте языка Папуа, это организация открытых интенсивных русских курсов в старшей школе и для студентов бакалавриата университета, тех, которые заинтересованы в обучении в России. Благодаря реализации этого плана мы сможем
рассказать нашим студентам, перспективным студентам о русских учебных заведениях. И я уверен, что у нас будет очень много желающих отправиться в Россию и узнать об этой стране. И мы надеемся, что этот план будет реализовываться не только в столице и провинции, но также и в других регенствах, в других районах, охватит всю провинцию Папуа. Поэтому вот такая программа, которая реализуется Институтом языка. Вторая программа реализуется Международным университетом Папуа. Начиная с 17 января мы запустили программу в Международном университете Папуа. Первый план, который мы предлагаем, это сотрудничество с российскими университетами и другими образовательными учреждениями в рамках проведения программ научных исследований. И это является частью политики, образовательной политики нашего Министерства образования индонезийского. В течение 2 лет студенты будут обучаться по этой программе, и они будут сами выбирать, что они хотят изучать и где они хотят это изучать. Поэтому таким образом мы даем свободу студентам изучать то, что им действительно необходимо в Международном университете Папуа. У нас есть 5 программ образовательных, которые реализуются в университете. Это и антропология, и многие другие. И в течение 1 семестра студенты могут также выбрать российский университет, отправиться обучаться туда, и правительство им поможет в этом. Но не только российский университет, любой университет мира. Поэтому благодаря этой программе мы планируем проводить 2 года обучения в нашем Международном университете Папуа, и далее 3-й год, еще 1 дополнительный год, студенты могут провести в другом университете в России, и потом они могут вернуться назад в Папуа и успешно закончить свою бакалаврскую степень. Второй план заключается в сотрудничестве с российским посольством в Джакарте, Русским центром наук и культуры, и также организатора данной конференции, фонда Миклуха Маклая, для создания центра российского обучения в кампусе университета Папуа. И мы уверены, что после этой конференции, после наших обсуждений, мы получим новый импульс к учреждению данного центра на нашем новом кампусе. И мы надеемся, что этот центр поможет студентам узнать больше о России, прежде чем отправиться туда. И кратко остановлюсь на Международном университете Папуа и его структуре. Как вы видите, у нас есть 5 образовательных программ, промышленное строительство, у нас есть физика, инженерная физика и сооружение систем энергоснабжения в факультете наук и технологий. И это как раз та сфера, в которой мы можем позаимствовать опыт и знания наших русских коллег. Второй факультет — это подготовка преподавательского состава и образование. И у нас есть 2 программы, которые реализуются здесь. Факультет подготовки преподавателей и образования и науки и технологии. И в ближайшем будущем мы планируем также открыть 3-й факультет. Это факультет наук о спорте. Я думаю, что на этом я завершу свою презентацию. Я передаю теперь слово моему коллеге Исаку Морину. Снова хочу сказать, что Россия — это очень перспективная локация для получения высшего образования, и молодые папуасы должны обратить свое внимание в сторону России, если они хотят реализовать свои мечты. Хотелось бы сравнить тот уровень образования, который они получат в России. И я считаю, что наши организации будут способствовать тому, чтобы папуасы, молодые папуасы получали этот шанс, эту возможность. И это также будет способствовать тому, чтобы мы изменили образ, негативный образ папуасов на позитивный, на положительный образ. И сегодня в рамках этой конференции я считаю, что мы делаем очень важное дело. Мы преодолеваем этот рубеж по перемене образа, перемене восприятия папуасов с негативного на очень положительный. Спасибо вам за ваше внимание.
Я хотел, во-первых, поблагодарить вас за великолепный доклад. Интереснейшая возможность для того, чтобы узнать о перспективах сотрудничества в образовательной сфере, а это самое главное, потому что именно образование дает возможность нам развиваться. Хорошее образование дает действительно возможность нам уже мыслить более глобально. Я хотел два слова сказать по поводу того, что вы сказали о мифах о папуасах в России. Я вам должен сказать, что у нас в России знают очень хорошо о папуасах, и о Папуа Новой Гвинеи, и о Новой Гвинеи, острове Новой Гвинеи, потому что, как вы знаете, Миклуха Маклай посещал это все в то время, когда считалось, что Новая Гвинея очень опасный остров. Так вот, именно он развенчал мифы, опубликовав достаточно много дневников и книг. Поэтому в России, если окажутся студенты, то они будут иметь очень теплый прием. И я думаю, что они как раз узнают очень много нового и интересного о России, потому что только когда ты видишь своими глазами, ты можешь составлять какое-то свое впечатление. Поэтому очень приятно, что вы нацелены на эту программу, а мы будем очень рады встречать во всех городах и благодаря нашим контактам поддерживать их, приглашать для совместных проектов. Сейчас я хотел передать слово человеку, который лучше всего разбирается у нас в Институте востоковедения, я думаю, в стране, как человек, который занимается очень серьезно этим регионом, и вот он будет освещать тему, проблему регионального развития в Папуа. И Александр Вячеславович Попов, кандидат экономических наук, старший научный сотрудник Института востоковедения, Центр изучения Юго-Восточной Азии, Австралии, Океании, Российской Академии Наук. Я передаю вам слово и прошу внимания. Добрый день, коллеги. Саламат малам какадан адик дипапо. Прежде чем приступить к теме своего доклада, я хотел бы остановиться на некоторых моментах, высказанных в предыдущих выступлениях, поскольку, насколько я понимаю, основная тема нашей конференции – это все-таки взаимодействие между Россией и Индонезией и с Папуа в частности. То, о чем говорили господа Исаак Марин и Ваимба Каринус, в отношении подготовки студентов из Папуа для обучения в российских вузах и, в частности, в отношении изучения русского языка, я думаю, имеет первостепенное значение, потому что, я думаю, ни для кого не секрет, что для того, чтобы учиться полноценно в российском вузе, нужно полноценно знать русский язык. Конечно, было бы крайне полезно, чтобы студенты из Папуа, прибывая в Россию, уже знали русский язык достаточно хорошо. Это очень непросто, и этим должны заниматься, конечно, профессионалы, а не случайные люди. И, конечно, создание вот тех центров изучения русского языка на Папуа, прежде всего, конечно, в Джайпуре, и идеально, о чем говорил господин Каринус, в каждом Кабупатене, это было бы, конечно, и идеальным вариантом. И я думаю, что начать нужно хотя бы с создания такого центра. И насколько я понимаю, мой друг Самуэль Табуни этим активно занимается в его научном университете в Джайпуре. Но еще раз я повторяю, что это должны быть специально обученные профессиональные преподаватели из России, при всем уважении к индонезийским преподавателям. Это должны быть российские преподаватели. Вот. Возможно, здесь свою роль должен сыграть и Центр российской науки и культуры, который находится в Джакарте. Вот. И, может быть, филиал этого центра мог бы быть открыт и в Джайпуре. Поэтому я думаю, что этот вопрос следует очень внимательно и серьезно рассмотреть обеим сторонам. И прежде всего, конечно, нашей организации Россотрудничества. Теперь вот какие направления сотрудничества, в первую очередь в гуманитарной сфере,
я вижу, крайне полезны были бы для России и Папуа. К сожалению, в современных условиях на Папуа молодежь еще недостаточным образом вовлечена в современную экономическую жизнь. Очень большое количество молодежи и девушек, и парней не заняты ежедневным трудом, вот, что, в общем-то, связано с спецификой деятельности тех или иных индонезийских или иностранных предприятий, которые действуют в экономике Папуа. К сожалению, неактивно папуасская молодежь вовлекается в работу этих предприятий, в связи с чем многие из них попросту болтаются без дела и вовлекаются в употребление наркотиков, алкоголя и прочие нехорошие вещи. И в данном случае, я думаю, вот наша роль, я имею в виду тех людей, которые заинтересованы в развитии сотрудничества России с Папуа, она могла бы быть в развитии сотрудничества в области спорта, поскольку именно через спорт можно было бы значительную часть этой молодежи именно вовлечь в полезные занятия и отвлечь именно от наркотиков и от алкоголя и прочих негативных моментов. И в данном случае, помимо изучения русского языка, я думаю, направление с помощью наших организаций и с помощью правительства провинции Папуа, наших тренеров в различных областях спорта на Папуа могло бы сыграть большую роль. Вот. В данном случае я вижу, например, одним из таких видов спорта, где могло бы осуществляться это сотрудничество, это футбол, который является наиболее популярным видом спорта не только в России, но и в Индонезии. И, насколько я знаю, команда из Джайпура, Парсипура, является одной из сильнейших в Индонезии. Но таких команд должно быть множество. Вот так, как о чем говорил господин Ваимба в отношении центров изучения русского языка в каждом регионе, в каждом Кабупатене, вот такие команды должны быть не только в каждом Кабупатене, но в каждом дистрикте, с тем, чтобы вовлекать именно папуасскую молодежь к спорту и отвлекать их от негативных занятий. Поэтому я вот считаю, что мы на эту тему должны серьезно подумать. Вот, и я уже неоднократно со своим другом, господином Самуэлем Табуни, на эту тему говорил. Я думаю, что надо это уже переводить в практическую плоскость, тем более на российской стороне есть конкретные тренеры, готовые ехать на Папуа и работать там с папуасской молодежью. И в данном случае я хотел бы что еще подчеркнуть, что в силу особенностей воспитания природной среды папуасская молодежь в физическом отношении она гораздо более вынослива и физически более сильные, чем молодежь в других частях Индонезии. Я думаю, меня за это извинят, но это реальность. Вот. Поэтому здесь, я думаю, что в Папуа очень большие возможности. И теперь, переходя уже непосредственно к теме своего доклада, я хотел бы поговорить о той проблеме, которая волнует сейчас на Папуа практически всех. То есть это тема, которая на индонезийском языке называется «помекаром», то есть создание или административно-региональная реформа, которая была намечена на Папуа, и уже, так сказать, собственно говоря, многие годы об этом шла речь, о том, что это самая крупная по территории провинция Индонезии, может быть поделена на некоторые новые образования.
И в Джакарте в начале этого месяца, конкретно 6 апреля, парламент Индонезии перешел уже к конкретным действиям и был принят так называемый закон проекта создания трех новых автономных районов и трех новых провинций, которые могут быть выделены из состава провинции Папуа. В основном новые провинции должны соответствовать крупномандатным территориям, в состав которых входят отдельные области или кабупатены. Вот эти адатные территории, они были показаны в презентации господина Исаака Марина. Я на них немножко напомню. Вот полностью административный состав новой провинции Южная Папуа, которая должна состоять из кабупатенов Мерауке, Мапен, Бовен, Дигул и Асмат, со столицей в городе Мерауке, соответствует адатной территории Анимха. Провинция Центральная Папуа со столицей в городе Тимика в значительной степени соответствует адатной территории Мепаго, из которой, однако, в Джакарте почему-то исключили кабупатен Набире, который предполагается относить к адатной территории Сайрери. И наоборот, в Мепаго включен кабупатен Пунчак, обычно относимый к адатной зоне Лапаго. Из последней также исключен кабупатен Погунумен Бинтан. А новая провинция Папуа-Погунумен Тенах или Лапаго, как ее решили называть, своей столицей будет иметь город Вамена в кабупатене Джаевиджай. Надо сказать, что такая реформа, намеченная в Джакарте, сразу вызвала серьезную критику в самой провинции Папуа. Так, например, глава группы по формированию провинции Южная Папуа Томас Эпе Сафонто раскритиковал попытку окрестить новую провинцию как Анимха, поскольку это наименование соответствует понятием лишь одного крупного племени этой территории, а имени племени Маринт, члены которого через наименование Анимха именуются как истинные люди, тогда как все остальные племена, проживающие на данной территории, рассматриваются как люди более низкого уровня или икон. Таким образом, все остальные племена могут резко выступать против наименования Анимха. Что касается предполагаемой провинции Мепаго, где основной этнической группой является племя Мэ, многие с недоумением восприняли исключение из состава провинции кабупатена Набире, где как раз преобладает народность Мэ. А сам Набире не так давно выделился из состава кабупатена Паниай и с точки зрения адатных традиций принадлежит как раз территории Мепаго. Многие политические деятели на Папуа требуют отмены проекта формирования трех новых провинций за счет территории провинции Папуа. Так, глава общества юридической помощи и основных прав человека Мануэль Гобай отметил, что данный проект создания трех новых автономных районов Дайрах Отоном Бару юридически ущербен, поскольку игнорирует устремление самого папуасского общества. В этой связи Габай ссылается на параграф 2 статьи 76 закона номер 2 2021 года о специальной автономии Папуа, который стал основой для правительства при проведении этой административно-территориальной реформы на Папуа. И подчеркивается, что при формировании данного проекта пожелания коренного населения Папуа не были учтены. Господин Габай также отметил, что утверждение закона о создании трех провинций должны пройти 15 официальных этапов, тогда как принятие на сессии парламента проекта закона является лишь 8-м этапом. Поэтому до реализации этих проектов пока еще далеко. Глава МРП, то есть Совета народа Папуа, Тимотиус Мурип подчеркнул, что вопрос о соответствии закона об особой автономии
на основе которого осуществляется формирование на Папуа новых провинций, в соответствии с Конституцией 1945 года, находится на рассмотрении в Конституционном суде. И было бы правильно отложить данный вопрос до решения суда. Собственно, и указанный закон, как он подчеркивает, принимался без учета мнения населения Папуа. И делегация Совета во главе с Тимотиусом Мурибом 15 апреля встретилась с министром-координатором по вопросам политики, юриспруденции и безопасности Индонезии Махфудом МД и передала через него петицию президенту с просьбой не утверждать законы о формировании трех новых провинций. Попытки правительства по созданию новых провинций на Папуа связывают и со стремлением увеличить приток мигрантов из других частей Индонезии, что будет связано с необходимостью создания различных должностей в бюрократических структурах новых провинций, значительная часть которых, соответственно, будет занята мигрантами. Член Верхней палаты парламента Совета представителей районов от провинции уже Западной Папуа доктор Филипп Вамафма призвал правительство, чтобы вопросы безопасности не являлись главным аргументом для формирования новых автономных районов на Папуа. По его мнению, именно территории трех новых провинций являются районами частых конфликтов между боевиками ОПМ и армии. Формирование же новых провинций, прежде всего провинции Погунун-Интанах, будет способствовать ликвидации вооруженных конфликтов в этом и сопредельных районах. При этом территории других возможных провинций, а именно Северная Папуа, соответственно, Папуа и Юго-Западная Папуа уже в провинции Папуа-Барат, не представляет опасности с точки зрения вооруженного противостояния, поэтому здесь пока и не формируют новых провинций. Филипп также отметил, что в ходе визита на Папуа делегации первой комиссии парламента стало понятно, что и правительство провинции Папуа, и Совет народа Папуа МРП, и ЗАГС собрание провинции, а также молодежные организации, представители церкви выступают против формирования новых провинций. Для народа Папуа более полезно было бы административно-территориальное преобразование на уровне городов и кабупатенов, подчеркнул член парламента. На Папуа также отмечают, что законодатели в Джакарте при проведении данной реформы абсолютно не учитывают настроение местных этнических групп, что может привести к племенным войнам, как это было уже при выделении кабупатена Мимика из кабупатена Фак-Фак. Когда в столкновениях погибло 9 человек. Об этом говорит, например, член парламента провинции Папуа Юлиас Ниагони, который также отмечает, что, например, кабупатен Погунунган Бинтан хотят включить в административно-территориальное образование Таби, ну или Мамта. Но население Погунунган Бинтан этого совсем не желает и хочет оставаться в самостоятельной административной единице. Аналогичным образом возможно развитие ситуации и с инициативой формирования Северного Папуа, которая ассоциируется с отдатной территорией Сайрери, с центром в Кабупатене Набиры. Ну, точку зрения в самом Набиры в отношении этого момента я уже отмечал. Формирование этой провинции, Северной Папуа, в частности, активно поддерживает член первой комиссии парламента Индонезии, Ян Перменас Манденас. Вот. Однако в настоящий момент создание провинции Северная Папуа в составе Набиры, Биакнумфор, архипелаг Япон, Варопон и Супиори пока отложено. Существует, однако, в провинции Папуа и другая точка зрения. Так, например, глава ассоциации Бупати Центрального Нагорного района Бефа Игибал отметил, что данная реформа является результатом госполитики и отнюдь не является результатом борьбы инициативной группы, выступающей за ее проведение, или действий местной элиты. Поскольку государство проводит формирование новых провинций, нам остается лишь принять это,
заявил этот Бупати Кабупатана Ланиджая. Поддержку реформы, поддерживают реформы и Бупати Джейпуры, Матиус Авойтау, который полагает, что создание новых провинций будет способствовать экономическому развитию Папуа. Таким образом, очевидно, что в самой провинции есть сторонники как формирования новых провинций, так и противники этой реформы. В любом случае, я думаю, что данный вопрос требует еще значительного обсуждения как в Джакарте, так и в самом Папуа. Вот. И для нас это имеет, в общем-то, большое значение, поскольку если сейчас мы как раз вот собрались и имеем дело с представителями как раз провинции Папуа, то если произойдет эта реформа, то у нас образуется еще 3 новых провинции, по крайней мере. Вот. И тогда у нас уже круг общения будет несколько иным. Вот на этом пока я хотел бы закончить свое выступление. Спасибо. Да, и еще, если можно, да, еще один момент, о котором я забыл сказать, о чем, собственно, говорила моя коллега Софья Паля и другие выступающие относительно расстояния между Россией, между Москвой и Папуа, и как долго добираться. И речь шла о том, что необходимо лететь более суток. Надо сказать, что при современных, так сказать, транспортных возможностях, если очень постараться, то, в принципе, до Папуа, до любого города, до любого аэропорта Папуа можно забраться из Москвы в течение суток, если очень постараться. Я это говорю, в общем-то, не понаслышке, не теоретически, поскольку сам неоднократно летал из Джакарты во многие города, и на Биак, и в Джейпуру, и в Тимику. И уверен, что в течение 24 часов вполне этот полет можно осуществить. Так что гораздо быстрее, чем один день и еще несколько часов, как вы, София, говорили. Так что вот на этом я заканчиваю. Спасибо. Я хочу перейти к следующему спикеру. Нам очень приятно, что сегодня он с нами. Это его тема выступления, презентация программ Центра и исследования и разработок Папуа. Фонда Mega Education Папуа, и его выступление, это доктор Вильям Бруни. Пожалуйста, вам слово. Спасибо. Доброе утро. На самом деле это уже вечер. Название моей презентации, как вы видите, я буду представлять будущее нашего сотрудничества с Папуа, с фондом Миклуха Маклая и Mega Education Папуа в сфере проведения лингвистических исследований. Я хотела поговорить немножко об этом. Сначала я бы хотела представить наш центр исследований и развития Папуа, и после этого я поговорю о потенциале совместных исследований, проведения совместно между фондом Миклуха Маклая и нашим центром исследований и развития этнолингвистических исследований. И моя тема, она всеохватная, всеобъемлющая, поэтому мы сможем поразмыслить об этом и подумать о потенциале нашего партнерства. Центр исследований и развития Папуа, PRDC, как мы его называем, является операционной единицей, одной из операционных единиц Mega Education, фонда Mega Education. Мои коллеги Изак Морин и его коллеги говорили о других единицах, о Международном университете Папуа, о Институте языка Папуа. Эти три организации являются операционными единицами EMP, фонда Mega Education. Мы предлагаем как внутренние программы обучения, так и внешние. Внешние значит то, что мы открыты коллаборации с другими интересантами, с другими заинтересованными организациями и лицами. И у нас также есть различные единицы, различные подразделения, такие как финансовая, такие как печатная, которая публикует различные труды и публикации. И мы обеспечиваем в рамках PRDC сотрудничество, программа сотрудничества с
фонда Миклуха Маклая в области этнолингвистических исследований. Почему мы это делаем? Поскольку я считаю, что культурное образование в Папуа очень важно, и я считаю, что мы должны учить больше о народе Папуа, об их культуре, и нам нужны культурные исследования в этой области для того, чтобы способствовать расширению наших знаний, нашего понимания и осознанности. И как мой коллега Изак сказал ранее, у нас около 1000 различных языков на всем острове. И вопрос коллаборации, вопрос, кто что должен делать, это то, чем мы должны, тот вопрос, которым мы должны задаться. Кто будет нести ответственность и за что? Для того, чтобы упрочить нашу коллаборацию, каким образом мы будем ее реализовывать, есть ли какие-то стратегические планы совместных программ. Вот об этом мы должны думать. И второй вопрос, который мы должны задаться, это финансирование наших совместных проектов. Кто будет финансировать? Как мы будем финансировать? Где мы найдем эти средства? И как мы сможем это сделать? И далее мы можем подумать о продвижении, о распространении этих знаний. И как мы видели из презентации Софии Палия, Папуа глазами русских, точно так же мы сможем рассмотреть обратную сторону, русские глазами папуасов. Поэтому мы можем рассмотреть все эти аспекты вопросов. Кто, как, когда и почему. Сейчас я... Да, дорогие друзья, большое спасибо. И превосходно, действительно, Новая Гвинея славится количеством языков. И очень приятно, что некоторые слова, кстати говоря, на северо-востоке точно говорят по-русски. Например, такое слово, как топор. Кстати, подтверждение того, что на тот момент, когда Миклух Маклай явился на северо-восток острова Новой Гвинеи, там не было никаких металлических предметов. И, безусловно, уникальность языков, она дает уникальность того, что они сохраняются, и то, что все папуасы знают как минимум 4 языка, нам бы поучиться, кстати говоря, у них. Поэтому очень приятно, что мы сейчас перейдем, что у нас есть сотрудничество, и мы его будем развивать. И у нас есть сегодняшний спикер, один из молодых исследователей, человек, который занимался наследием Миклуха Маклая, еще будучи на школьной скамье, и занимался этим достаточно серьезно, получил даже награду за его великолепные доклады, еще будучи учеником второй гимназии Санкт-Петербургской. А в последующем сейчас он член молодежного клуба фонда Миклуха Маклая, и вот сейчас стремится, уже подал заявку на то, чтобы стать членом Ассоциации исследователей Южно-Тихоокеанского региона. Я надеюсь, что директор и коллеги, директор ассоциации, которые сегодня здесь, Екатерина Михайловна Астафьева, коллеги, то поддержат также и кандидатуру его, потому что у него все есть для этого. Я хотел бы представить его. Это Леонид Леусенко, член молодежного фонда, как я сказал, и его тема интереснейшая – важность сохранения памяти и изучения наследия Миклуха Маклая. Пожалуйста, Леонид. Итак, тема моего выступления – это важность сохранения памяти и изучения наследия Николая Николаевича Миклуха Маклая. Как известно, Миклуха Маклай – это знаковая фигура, которая на протяжении уже более 100 лет известна во всем мире. Известен он как рыцарь гуманизма, выдающийся этнограф, антрополог, биолог, путешественник, изучавший в том числе коренное население народов региона Южных морей. Мне посчастливилось прикоснуться к этой выдающейся личности. Я бы хотел несколько слов сказать о том, как состоялось мое знакомство с наследием Миклуха Маклая. Жизнь Николая Николаевича Миклуха Маклая неразрывно связана с Санкт-Петербургом. Здесь он учился, в том числе в Санкт-Петербургском университете. Отсюда, из Кронштадта, на корвете «Витязь», отправился в свое плавание в Новую Гвинею. Жизнь Николая Николаевича также оборвалась в Санкт-Петербурге. С 1859 по 1863 годы будущий великий ученый учился во второй Санкт-Петербургской гимназии имени императора Александра I. Это старинное учебное заведение в недавнем прошлом окончила я. Надо сказать, что в гимназии
память о выдающемся выпускнике сохраняется очень хорошо. В экспозиции Мемориального музея истории 2-й Санкт-Петербургской гимназии представлены материалы, посвященные Миклу Хамаклаю. Именно в Мемориальном музее истории 2-й Санкт-Петербургской гимназии мне попала в руки книга Даниила Тумаркина «Путешествие белого папуаса». Однако тогда я обнаружил, что имя Николая Николаевича Миклу Хамаклая известно далеко не всем моим ровесникам. Вместе с тем, люди старшего поколения, родившиеся в советское время, не только знали имя великого ученого, но и проявляли живой интерес к его личности. К сожалению, это свидетельствует о том, что память о выдающемся ученом постепенно стирается. Я считаю, что это крайне неправильно и несправедливо по нескольким причинам. Во-первых, любое культурное и научное наследие, в том числе и Миклу Хамаклая, можно сравнить с учебником, который формирует в человеке жизненные принципы, увлечения, пристрастия, отношения к различным жизненным аспектам. Великий французский мыслитель Вольтер еще в начале XVIII века сказал: «Тот, кто не знает прошлого, не знает ни настоящего, ни будущего, ни самого себя». Эту же мысль высказал великий русский ученый Михаил Васильевич Ломоносов. «Народ, не знающий своего прошлого, не имеет будущего». Построить будущее, в том числе во взаимоотношении между странами, не изучая прошлого, попросту невозможно. Во-вторых, Миклу Хамаклай – великий русский ученый, который внес огромный вклад в мировую науку и прославил Россию. Его научные труды актуальны и в настоящее время. Главная научная мысль, которую транслировал Миклу Хамаклай, состоит в том, что нет людей высших и низших рас, и все они равны от природы. В этом смысле Миклу Хамаклай – великий гуманист, его идеи, особенно сегодня, приобретают глубокий смысл. Ну и, наконец, жизненный путь Миклу Хамаклая – это источник, откуда можно черпать вдохновение, пример преодоления трудностей и невзгод. Ведь известно, что Николай Николаевич Миклу Хамаклай, будучи тяжело болен, не оставлял своих научных и общественных трудов. Его упорство и сила духа, терпение и настойчивость – пример для подражания и отличной мотивации. Таким образом, жизнь Николая Николаевича Миклу Хамаклая не только образец настоящего исследователя, ученого, первооткрывателя, но и пример служения человечеству. Он был истинным патриотом своей страны и гуманистом. Он обладал теми качествами, которые остро необходимы в настоящее время. Лично для меня жизнь Николая Николаевича Миклу Хамаклая сыграла важную роль в выборе профессии. Путешественник и географ в самом широком смысле этого слова повлияли на мое увлечение географией еще в школе. Миклу Хамаклай известен прежде всего как этнограф и антрополог. Однако в настоящее время для меня, как для студента географического факультета Московского государственного университета, интерес представляют результаты исследований Миклу Хамаклая в области наук о Земле. Позвольте, я поделюсь некоторыми из них. В области вулканологии он впервые описал морские террасы на северо-восточном побережье Новой Гвинеи и выявил причины их образования, внеся тем самым значительный вклад в изучение геоморфологии и тектоники этого региона. Морские террасы – это формы рельефа береговой зоны, созданные морем. Об этом явлении описано в статье Миклу Хамаклая о вулканических явлениях на северо-восточном берегу Новой Гвинеи. Так, наряду с упомянутыми изменениями от частых землетрясений, ученый указывает на признаки постепенного поднятия берега Маклая во многих местах. В области метеорологии Миклу Хамаклай в целом дал правильное описание накопления облаков на вершинах гор, не будучи специалистом в области физики атмосферы. В своей статье «О погоде на берегу Маклая» 1873 года он писал: «Во-первых, днем ветер гонит влажные слои воздуха к горам, где они, подымаясь, охлаждаются и образуют облака, сгущающиеся постепенно все более и более по мере пребывания новых количеств влажного воздуха. Во-вторых, ночью воздух над морем, будучи теплее, чем над сушей, вызывает ветер с берега, который постепенно уносит облака и открывает горы, которые бывают ясны только рано утром». Кроме того, Николая Николаевича Миклу Хамаклая в какой-то степени можно считать и океанологом. Уже во время своего путешествия на Канарские острова, будучи еще студентом, он понял, что нельзя изучать морские организмы, не изучая одновременно морскую среду, в которой эти организмы обитают. Не исключено, что именно Миклу Хамаклай в своих дневниковых записях первым ввел научный оборот термин «климат океана», который широко применяется в наши дни. Считается, что Миклу Хамаклай стал первым в мире ученым, кто измерил температуру Атлантического океана на глубине 1830 метров.
температура оказалась равной 3,5 градуса Цельсия, в то время как на поверхности было 27,6 градуса Цельсия. Также необходимо отметить, что многие климатические и метеорологические процессы заметно влияют на жизнь и экономику стран Южноазиатского региона. А это именно те процессы, которые в ходе своих экспедиций наблюдал Николай Николаевич Миклухо-Маклай. Все вышеперечисленное не оставляет сомнения в необходимости сохранения его наследия во благо российской науки и общества. На самом деле, память о Николае Николаевиче Миклухо-Маклае уже увековечена, и этот процесс продолжается. Так, в прошлом году в Петербурге появилась набережная Миклухо-Маклая. Это, безусловно, будет вызывать интерес к его личности. Что касается детей, то, как мне кажется, для них поводом привлечения внимания к Миклухо-Маклаю может быть естественное любопытство, основанное на интересном описании его необыкновенных путешествий. Для привлечения внимания молодежи к личности великого ученого можно было бы рассмотреть возможность интеграции массовых увлечений молодежи, например, компьютерными играми, в этот процесс. Также использование соцсетей и YouTube-каналов на сегодняшний день, наверное, самый доступный путь поляризации. В настоящее время идеи Николая Николаевича Миклухо-Маклая оживают, в том числе благодаря значительным усилиям Фонда сохранения этнокультурного наследия. Память о Миклухо-Маклае необходимо сохранять, популяризировать его имя и продолжать изучать его научное наследие на благо российской науки и укрепление взаимоотношений с народами региона Южных Марий. Спасибо за внимание. Леонид, большое спасибо. Действительно приятно, что именно на молодежь это влияет, и мы передаем из поколения определенные памяти, знания об этом достаточно важно. Я сейчас перехожу к своему докладу уже, и этот доклад будет посвящен непосредственно практической работе фонда имени Миклухо-Маклая за последнее время. Мы достаточно немало сделали с коллегами, очень многими коллегами, которые сейчас присутствуют здесь. Сразу же должен сказать, что у нас, кстати говоря, сейчас присутствует и представитель московского отделения Егор Осипов, потому что часто его не видят, вот. Но вот он с самого начала основания, еще когда я отправлялся в Папуа-Новую Гвинею в экспедицию, провожал меня. И, конечно же, и эксперты фонда, и далее, здесь невозможно сделать это только одному человеку из других городов и из других стран, совместная работа. Но вот объединенная чем и как это построено, вот моя задача сегодня это представить. А цель этого представления того, чтобы мы смогли найти направление взаимодействия, по которым в дальнейшем мы развивали бы, в первую очередь, это научное, культурное и гуманитарное сотрудничество. Безусловно, именно на этой базе основывается фонд и миссия нашего фонда, фонда сохранения этнокультурного наследия имени Миклухо-Маклая, это сохранение традиций, уважение к культурам народов мира. Это достаточно важно, и особенно это актуально именно для такого уникального места на планете, как остров Новая Гвинея, который особо нам любит, в связи с действительно уникальнейшим многообразием, которое вам удалось сохранить, чему нам надо поучиться. Я перейду сейчас к презентации тогда, и в этой презентации будет достаточно много у нас проектов, я буду освещать основные, а в последующем поделюсь ими для того, чтобы вы могли видеть те направления, по которым можно действительно начинать работу, в котором фонд может действительно оказать или серьезную поддержку, или совместно реализовать эти проекты. Уважаемые коллеги, ну, в первую очередь, это тема, которую я сегодня буду освещать, и непосредственно я сейчас представляю как директор фонда и как научный сотрудник Института востоковедения и руководитель Центра изучения Южно-Тихоокеанского региона, который буквально недавно был создан в Российской академии наук вследствие того, что достаточно немало ученых, которые заинтересовались развитием этого направления. На базе этого центра уже в дальнейшем была создана совместно коллегами Ассоциации исследователей Южно-Тихоокеанского региона, о котором мы сегодня говорили, ну и, соответственно, на общем собрании я был выбран президентом, многие участники сейчас находятся среди нас. Сегодня начали наши разговоры о фонде имени Миклухо-Маклая, Миклухо-Маклая Foundation. Значит, здесь мы сказали с вами о том наследии сегодня в течение достаточно долгого времени, которое оставил нам Миклухо-Маклай, как разносторонний ученый абсолютно в различных сферах. Что немаловажно,
И почему именно об этом человеке мы говорим? Потому что его жизненные принципы позволили оставить о себе достаточно серьезную и добрую память. И это позволяет сейчас выстраивать действительно международные отношения между нашими странами в связи с тем, что его принципы невмешательства, его принципы уважения, его принципы доброжелательного отношения и знания, именно знание тех культурных особенностей позволило сохранить память, передавать о нем не только в Новой Гвинее, по всему миру, по той причине, что он путешествовал и побывал аж в 150 точках. Ну и, соответственно, о наших целях и задачах, основные, которые делает, это организация экспедиций, по их поддержке и, разумеется, образовательные проекты, о чем мы сегодня говорили. Вот эти вот три основные цели, которые преследует фонд и, соответственно, реализует их совместно с командой ученых. Здесь хотелось бы осветить основные проекты, которые у нас прошли, и началось все со знаковой экспедиции, которая в 2017 году совместно с командой ученых из Москвы и Санкт-Петербурга была проведена под моим руководством по следам Миклухо-Маклая. Эта экспедиция была легендарная по местам легендарного путешествия на берег Маклая, северо-восток острова Новой Гвинеи, ну и, соответственно, потом в Австралию. Это позволило собрать большой материал, узнать о том, что изменилось, и выяснить, что, оказывается, у нас достаточно слабо развиты коммуникации после коллапса Советского Союза, который имеет смысл нам снова нарабатывать. И выяснилось, что их было очень легко восстановить благодаря именно имени Миклухо-Маклая, которое можно было хорошо было известно в тех краях. Ну и, соответственно, собрали достаточно серьезный материал, подготовили фотоотчеты и другие материалы, провели ряд выставок. Достаточно важный момент именно визуализировать то, что у нас есть, поэтому мы с нашими коллегами призываем к тому, чтобы те материалы уникальные, которые у них есть, мы могли составлять в виде выставочных, серьезных, интересных проектов, которые представляли бы и страну, представляли бы жизнь, быт, традиции, соответственно, вовлекали молодое поколение в исследовательскую деятельность. Соответственно, вот как реализация этих проектов, это, соответственно, ряд выступлений, докладов, которые мы регулярно делаем, поэтому можно подключаться к тем мероприятиям, которые реализует фонд, которые реализует Центр изучения Южно-Тихоокеанского региона, ассоциация, соответственно, начиная от тех вот выставочных мероприятий, докладов и, соответственно, работы с молодежью. Дальнейший год прошел также с обилием выставок, мероприятий. Все это дело было еще и знаковым потому, что, например, во время саммита ОПЕК, который проходил именно на тот момент в Папуа-Новой Гвинеи в 2018 году, нашему фонду удалось провести достаточно серьезную работу по популяризации культуры в Папуа-Новой Гвинеи, популяризации деятельности Миклухо-Маклая, соответственно, которая вылилась уже в последующие серьезнейшие проекты, и они вышли уже за пределы просто культурно-гуманитарных проектов. Мы начали развивать проекты, которые связаны с поддержкой и налаживание коммуникации между бизнесом, провели встречи на Минэкономразвитии, которые позволили узнать больше о возможностях бизнеса между странами. Ну и, соответственно, развили хорошие коммуникации, дальше уже бизнес начал дальше развиваться. То есть это хорошая действительно практическая основа, которая сейчас ведет к определенным результатам. Ну, соответственно, по итогу мы делаем немало публикаций. Вот у нас, помимо всего прочего, есть еще и интересное, важное мероприятие, которое мы провели в виде привлечения группы сюда по программе совместно с Россотрудничеством. Здесь уже и Россотрудничество, «Русские дома», сейчас это уже новое название, более известное, и фонд Миклухо-Маклая непосредственно являлся и организатором, и спонсором поездки первой делегации из Папуа-Новой Гвинеи на тот момент, и это по программе «Новое поколение». Этой же программой можно воспользоваться, я уверен, при подаче заявки и непосредственно
со стороны Папуа, Западной Папуа, которая точно так же отправляет студентов и имеет возможность просто для ознакомления отправить студентов в Россию. Это тоже, я считаю, немаловажно. Ну, соответственно, ранее показал, что Людмила Георгиевна Воробьева участвовала не просто в этих проектах, оказывала содействие, и большое спасибо, равно как и коллегам из всего посольства, которые всегда оказывают неизменную информационную, организационную поддержку. Значит, здесь мы рассматриваем сразу же то, чтобы помимо наших проектов, которые связаны с исследовательской деятельностью, организовывать работу, связанную с заключением и развитием сотрудничество, вот в частности, вот здесь вот у нас было сотрудничество с библиотеками, то есть, соответственно, это сохранение фондов, возможность доступа информации, которой обладает Российская национальная библиотека, другие библиотеки. Соответственно, вот в свете того, чтобы изучать русский язык, больше знать о российской традиции и культурах, это достаточно важно, актуально. У нас ряд есть меморандумов, которые мы инициировали, сделали для того, чтобы больше знали за рубежом о российской традиции культуры, ну и, соответственно, мы о зарубежной. Документальные фильмы – это та немаловажная часть, которую мы снимаем и делаем. Значит, у нас вышло, я срежиссировал ряд фильмов, которые рассказывают о том, что думают у нас наши друзья-папуасы, о том, что мы в России думаем о Папуа Новой Гвинее, о Папуа и о Новой Гвинее, и вообще, в принципе, об этом уникальнейшем регионе. Поэтому именно ознакомление с этими документальными фильмами, мы их делаем на английском и русском языке, я думаю, позволит немножко приобщиться, узнать об этих проектах. Все эти фильмы, я сразу же скажу, что мы готовили с точки зрения не просто какой-то популяризации, а именно или просто обычной информации, а именно выверенная, четкая информация для того, чтобы можно было и с научной точки зрения иметь фактические документальные материалы для последующих исследований, для того, чтобы в последующем опираться на это все. Ну и следующие проекты здесь также выставочные, культурные, интернациональные, международные. Все это дело у нас в рамках проектов существует. К чему это приходит? Ну, уже и к развитию двусторонних отношений. Вот здесь вот мы видим открытие и одно из выставочных мероприятий уже в МИДе Российской Федерации, соответственно, в центральном зданий, где мы представляли именно культурную выставку. Ну, что это дает? Это дает возможность на высшем уровне, общаясь в непринужденной обстановке, обсуждать те актуальные вопросы, которые необходимо решать. И вот я считаю, что как раз наш фонд и фонды и Папуа именно направлен, должны содействовать нашим коллегам, которые занимаются развитием двухсторонних отношений, которые для того, чтобы они ознакомливались с культурой, традицией, ну и тем самым развивали, были ближе, были более развиты, дружественные сами по себе контакты. Ну, соответственно, здесь у нас также представлен российский кабинет, мы открыли, кстати говоря, вот ссылку на то, как это представлено, поскольку коллеги говорили о том, что они планируют сейчас открытие российского центра, где будет изучать русский язык, культуру. Могу поделиться, у меня есть хороший опыт в этом плане. Мы дистанционно обучали, и не только дистанционно, и очно. Вовлекали действительно во все эти мероприятия, проводили культурные мероприятия. Я сейчас тогда, если позволите, ссылочку вам кину на то, как мы делали открытие именно в Порт-Морсби, национальной библиотеке. Ну и, соответственно, дальнейшие конференции, поддержка также, конечно же, на высшем уровне, который у нас есть, и также, вот самое главное, тех коренных жителей, местных жителей от научного сообщества. Это важный момент для того, чтобы у нас все это проходило успешно. Значит, вот на основе этой базы у нас и скопилось большой материал на основе вот этих исследований, мероприятий, которые мы в последующем уже начали публиковать. Нами опубликован достаточно большой материал, связанный с этим регионом. В частности, я считаю, что большая заслуга моих коллег и, разумеется, фонды и с моим участием в выпуске шеститомного собрания сочинений Миклуха Маклая. Это все сочинения, которые собраны воедино. На русском языке они сейчас, но они были собраны, представлены как раз
об этом регионе. Фактически узнать о том и познакомиться со своей культурой, например, тем же коренным жителям можно через ознакомление с собранием сочинений. Сейчас оно представлено на английском, на русском языке, но поскольку в PDF-версии, по крайней мере, общий перевод можно получить и сделать в абсолютном доступе. Значит, это те проекты, которые можем делать. Можем делать совместно, соответственно, по издательству той литературы, которая необходима для сохранения изучение этого региона. Ну, соответственно, мы можем перечислять дальнейшие проекты основные, выставочные, и далее, как вы видите, везде у нас есть коллеги, с которыми мы совместно делаем. Здесь мы вот, соответственно, открывали еще и музей онлайн Миклухо-Маклая. Музей онлайн – это, в принципе, не только о Миклухо-Маклая, в первую очередь, о традициях исследования этого региона, начиная от 1870 года, когда Миклухо-Маклай первый раз отправился в такую значимую экспедицию. И последующие его путешествия также там описаны. И важно, что описаны и собраны материалы и книги коллег, которые работают в этом направлении, то есть в доступной форме. При этом именно всю научную информацию можно будет получить еще в дополнительных источниках, на которые есть ссылка в этом, в этих музеях. То есть этот музей в большей степени носит такой научно-популярный, развлекательный характер, но подготовлен он так, что можно использовать и в научной деятельности работе. О фильмах я вам говорил, вот это, которые нами представлены, и ссылочку мы дали. О коллегах, с которыми мы работаем, говорил, и я буду рад, что мы сможем уже добавить еще наших партнеров к нам для того, чтобы совместно реализовывать. Ну и один немаловажный фактор, я вам должен сказать, что, например, вот только за 2021 год наши проекты более 9 миллионов людей было освещение, только по масс-медиа, если говорить о российских зарубежных СМИ, зарубежные точно так же есть, более 550 публикаций, то есть только в 2021 году, это не просто упоминание, это хороший результат, и он основан не только на том, что мы выпускаем какой-то уникальный материал, хотя и это важная часть, а на том, что к нему есть интерес, к этому материалу. Поэтому мы с вами занимаемся интереснейшей темой, темой, которая действительно нужна людям. И объединив усилия, мы просто дадим правильный вектор этого развития. Ну, соответственно, чтобы объединить усилия, у нас была сделана совместно с коллегами ассоциация исследователей Южно-Тихоокеанского региона. И здесь я хотел обратить внимание всех коллег, всех участников сегодняшней конференции о возможности стать членом этой ассоциации, потому что ассоциация исследователей Южно-Тихоокеанского региона объединяет те знания об этом регионе, дает возможность коммуникация, общение, проведение тех же конференций, которые, соответственно, в дальнейшем выливаются в то, что мы проводим совместные проекты, научные исследования, возможно, какие-то проекты, на которые можно получать грантовую поддержку. Поэтому вот сейчас мы, если позволите, вот в чате я сейчас скину ссылочку на почту, на которую вы регистрировались, также можно направить свои координаты, если чтобы с областью своих интересов, для того, чтобы стать членом ассоциации. Это не требует каких-то финансовых затрат и не требует никаких затрат времени, если вдруг вы сейчас не активны. Но если вы захотите быть активным, вы всегда получите поддержку от нашей команды. И вот Екатерина Михайловна Астафьева является директором нашей ассоциации. Зайдя на сайт, вы посмотрите, увидите и достаточно серьезные плеяды российских ученых, которые занимались этим регионом. Я думаю, что нашим коллегам будет приятно то, что они увидят, что немало людей в России занимались и с трепетом относятся к традициям, культуре именно того региона, в котором живут наши коллеги. Да? Значит, ну, я говорил о том, что наша ассоциация развивается и, соответственно, проводит различные мероприятия для развития именно и содействия еще и бизнесу. Да? Что это значит? Ну, соответственно, значит, что мы, проводя конференции, являемся очень часто консультантами в области изучения этого региона, да, в ознакомлении с этим регионом. Научная дипломатия, вот я считаю важный момент. Мы сейчас с вами
имеем ту уникальную возможность, когда вместе, объединенные интересом к науке, интересом к исследованиям, объединяемся в том, чтобы совместно творить то, что самое главное для людей. Это познание, это совместные отношения хорошие, которые позволяют взаимно обогащаться и принимать правильные решения. Вот я думаю, что эта конференция послужит и тем, что мы сможем в дальнейшем развивать научную дипломатию. Ну, журнал, который мы планируем выпускать, и он будет выпущен в последующем. Ну и основные организационные моменты, которые мы сегодня, в принципе, в течение доклада я сегодня рассказал, на которых планирует, на которых действует ассоциация. Поэтому я приглашаю к участию в ассоциации и, соответственно, который, безусловно, поскольку мы сегодня рассматривали тему доклада, фонд является, и участники фонда являются важной, неотъемлемой частью, и я надеюсь, что вы также станете ее членами. Я хотел обратить внимание, что сегодня, конечно, нам удалось, я думаю, что раскрыть очень многие интереснейшие темы. Мы по итогу подготовим небольшой информационный лист и отправим всем участникам. Также будем благодарны, если у вас будут какие-то интересные вопросы, которые сейчас можно поделиться между нами. Николай Николаевич, спасибо огромное. Чурина Елена Николаевна, завкафедрой бизнеса и инноваций, инновационного предпринимательства Санкт-Петербургского института. Ну, огромное спасибо. Я тоже, как и вы, пытаюсь сохранять наследие Миклухи Маклая и везде, на всех площадках рассказываю об этом уникальном, великом русском ученом, который фактически стал мировым ученым, и многие страны пытаются его присоединить к себе, как к своему наследию. У меня вопрос как раз по ассоциации. Мы занимаемся и инновационными технологиями, социологическими исследованиями, работаем по грантам с Евросоюзом. Возможно ли институту, который занимается бизнесом и инновацией, стать членом вашей ассоциации? Да, ну, отличный вопрос, конечно, возможно. Я бы даже переадресовал его Екатерине Михайловне. Я вот, несмотря на то, что президент ассоциации, а вот Екатерина Михайловна – директор. Екатерина Михайловна, ответите на вопрос? Да, конечно. Мы рады, на самом деле, всем участникам, поскольку наша организация, она некоммерческая. Вот, мы готовы содействовать всем сторонам, да, в продвижении их интересов, и российской стороне, и наших коллег из других регионов. Вот, поэтому мы рады всем участникам находить точки соприкосновения и действовать в направлении, так сказать, продвижения общих интересов. Спасибо. Я, если позвольте, добавлю, вот мне, нас как-то бизнес, бизнесмен очень серьезный меня спрашивал по поводу того, а как же у вас вот во время экспедиции в Папуа-Новой Гвинее, как обстоят дела, начал достаточно подробно спрашивать, я отвечал. Вы знаете, говорит, вы обладаете бесценной информацией, говорит, потому что для того, чтобы делать какой-либо бизнес, нужно в первую очередь иметь доверительные отношения. А вот эти доверительные отношения происходят только если ты знаешь этих людей хорошо. Поэтому я считаю, что мы сможем быть полезны для вам, для вас, наши ученые, во благо науки готовы будут содействовать проектам, которые будут работать именно в рамках наших целей. Возвращаясь к теме папуасских студентов, их количество и возможности посылки в Россию, я хотел бы также сказать, что вот если мы реализуем идею посылки российских тренеров на Папуа, то это могут быть не просто студенты в обычных вузах, это могут быть и талантливые папуасские спортсмены, которых эти тренеры будут отбирать для дальнейшей учебы и повышения квалификации на территории уже России. Вот. И таким образом мы можем серьезно увеличить количество, так сказать, и студентов из Папуа, и могут появиться какие-то выдающиеся папуасские спортсмены. И потом, если меня господин Исаак Маринович слышит, он говорил, что в России всего 55 студентов,
из 545, которые находятся за пределами Индонезии. Но это 55 студентов – это более 10%. Это не так уже мало, учитывая, что, в общем-то, наши отношения стали развиваться только вот в последнее время. Ну и потом, насколько я знаю, среди этих 55 студентов нет никого, кто бы вернулся в последнее время из-за каких-то неуспехов в учебе, что имело место в других странах, откуда было, насколько я знаю, отозвано 108, так сказать, папуасских студентов. Поэтому 55 человек – это вполне приличная цифра для наших стран. Да, спасибо. Дорогие друзья, я хотел тогда поблагодарить вас за то время, которое мы с вами уделили для этой конференции. Я считаю, что мы сделали очень важное дело, важное в развитии наших отношений, развитии отношений между странами. Я надеюсь, что то, что мы делаем в плане изучения, в плане развития культурных связей, образовательных, оно послужит основой для и фундаментом для того, чтобы мы наращивали это. И, может быть, через некоторое время придумают такую связь, что нужно будет добираться не за один день, а за одну минуту, кто знает, да? И нам будет легко очень общаться между собой, потому что, ну, вот Миклух Маклай добирался, извините, там несколько месяцев практически, а сейчас уже считается один день, это уже, или сутки, это уже много. А проведем следующую конференцию, может, в следующем году, и там будут уже какие-то другие космические технологии, это позволит нам видеть друг друга и ощущать еще более серьезно ту теплоту, которую я, вот независимо от того, что мы сейчас у экрана, чувствую от каждого из вас. Большое вам спасибо, искренне огромное спасибо за это все.